Так, вот загнали машину в сервис, смотрим правую сторону, зазоры, вот так выглядит. Дальше решетка, здесь она вот так, здесь решетка с капотом вот так. Фара битая, понятно, крыло внутри, здесь большой зазор. Капот подпрыгивает. Ну, низ понятно, да, надо смотреть дальше. Так, сверху капот чуть-чуть ушел и решетка. Сегодня в работе Audi Q7 ДТП. Кузовной ремонт, покраска Audi Q7. Здесь было ДТП. Вот, удар небольшой, но сломало много чего. Кронштейн, второй кронштейн. Здесь кронштейны, вставку эту и крыло лопнуло в двух местах. Крыло алюминиевое, мы его заварили. Сейчас поправим зазоры и будем красить. Фару перебрали, заменили стекло, оклеили пленкой. Фара осталась родная, ее удалось восстановить. Вот кронштейны, которые развалились при ДТП. Закончили окраску Audi. Завтра будем собирать. Заканчиваем сборку. Остался только расширитель. Вот, выставили все зазоры. Audi Q7. Кузовной ремонт. Ремонт алюминиевого крыла, покраска. Ремонт фары.